Мы сегодня палим костерчик с Никитой, который ушел со своего канала. Никита Про, у него канал. Да? Да. А еще этот костер мы распалили буквально с 20-й попыточки. С 20-тысячной попытки. Там спички вообще не разгорают. Вон. Взяли. О, великая зажигалка, зажигающая. Поэтому мы взяли вот такую зажигалку. Ё-моё! А, дым прямо сюда валит. Как в попу. Мне кажется, снизу надо поджечь. Можешь поджечь, если хочешь. Поджигаем. Вот кусочек картона, еще не сгорел. Вот он. Да, загорелось. Я хочу. Это офигенно. Давай вот эту палочку подпалим. Да я ж. А, и вообще ее можно подкинуть ко мне. Во, вонючий. Вот так вот, смотри. Вот. Мастер. Дым. Что происходит? О! Палочка загорелась. Офигенно. Офигенная палочка. А он играется, он балуется. И если что, на это не обращайте внимания, потому что он из дурки. Ладно, всем пока.